Я пришел на барахолку и первым, кого увидел, тебя. Поэтому я, конечно, стал ее для себя открывать благодаря тебе. То есть вот ты сразу привлек мое внимание этим куполом легендарным, который сносили с Майдана, а теперь он стоит здесь. Надеюсь, его судьба будет более такая позитивная, чем там. А вообще, конечно, это мероприятие такое очередное проявление формирования в Украине гражданского общества, о котором все давно мечтали, но оно начало формироваться год назад, а еще перед Майданом, потом Майдан, а вот сейчас это очередное проявление. И такое в обществе становится модно быть благотворителем. Притом раньше это была такая мода celebrities, когда там разнообразные звезды шоу-бизнеса или политики покупали какие-то куклы там и какие-то там деньги куда-то перечисляли. Сейчас это становится таким уже запросом вообще среднего класса, простых людей. И особенно во время войны это особенно, особенно четко видно. А практически все жить участвуют в различных волонтерских движениях, в благотворительных проектах говорят, что в 2014 год это вообще год в Украине, под благотворительность, под волонтерского Ну, мне кажется, да, особенно после Это началось, когда началось кровопролитие на Майдане, очень много было пожертвований на помощь пострадавшим, а потом, когда началась операция на Востоке, то это дало еще один толчок. Вот я тоже. Это участие не избежал. Я издаю книжку на следующей неделе про Межигорье. И я там, взял, на себя, взял обещание на себя и написал даже на обложке, что половина денег, которые я получил гонорар, я отдам на благотворительные цели. Чужих детей не бывает. Спасибо большое, Сергей. Пожалуйста.